Доброго ранку! нагадую, ви дивитесь програму рано вранці на центральному каналі. І сьогодні гість нашої ранкової програми генеральний директор туристичної компанії Тревел» Юлія Тараненко. Доброго ранку, Юлія Доброго ранку. А перше, що хотілося б дізнатися. От у зв'язку з тим, що у нас в країні відбуваються певні події економічного соціального характеру, чи зменшився потік туристів з України у будь-які країни світу? Як ви це відчуваєте? Що спостерігаєте зараз? Конечно ж, о до кризисних об'ємок продаж говорить на даний момент не стоїть, але при цьому останнє час в порівнянні з прошлом годом наблюдається невелике оживлення туристичного ринку. При этом всем можно многие игроки крупные туристического рынка говорят о том, что вырос, выросло также ранее бронирование украинцы хотят экономить. И те, ну, те, туристы, кто понимает, что по раннему бронированию можно получить дополнительные скидки 20, 30, даже до 40 процентов на самые ходовые отели, естественно, они пользуются этим шансом и уже в январе-феврале бронируют туры на лето. То есть, если ты замовляешь тур за сделать, можно на этом выиграть практически 40 процентов, да? Навіть? Да. А Куди цього року, скоріш за все, поїдуть відпочивати українці? Наприклад, які топ-5 країн, куди собі українці можуть дозволити поїхати? Ну, у, у, у загальну, так, Топ-5. Є, Турція і Єгипет остануться хидами цього літа. Новим хітом цього літа можна називати буде Кіпр. Крупні ігроки очень активно контрактують отели на Кіпрі? Це остров. С достаточно мягким климатом, с достаточно неплохой ценовой политикой. Если мы рассматриваем апрель-март месяц, то туры на Кипр стартуют от 220 евро за человека с перелетом. Естественно, это питание завтрак. Это не all inclusive турецкий, но при этом достаточно много отелей Кипра предлагают и проживание на all inclusive. Очень много апартаментов достаточно высокого уровня. Поэтому европейский сервис, практически безвизовый езд, провиза на Кипр оформляется в течение дня. Соответственно, ничего за нее Еще платить две не нужно. У Черногория. Однозначно Черногория, потому что европейский сервис и безвизовый въезд. А Черногория сейчас Зменили визовый режим украинцев для украинцев для, укра... для украинцев летом въезд в Черногорию без визовой также одним из хитом этого лета можно будет назвать Грецию. В прошлом году, естественно, Европа очень просела, потому что украинцев очень сильно помимо кризиса, помимо социальных, политических каких-то проблем напугала биометрия. То есть вопрос в том, что нужно было идти в визовые центры, сдавать отпечатки пальцев. На данный момент клиенты уже привыкли к этому, и они этого не боятся, они понимают, что это уже уже не страшно. Поэтому мне кажется, что в этом году Греция все-таки немножко оживится, и спрос в Грецию по сравнению с прошлым годом вырастет. Потому что даже если сравнивать 2014-2013 год, то спрос в Грецию был одним из самых высоких. А сколько это может коштовать? Вот, например, если это безвизовая страна, припустимо, Турция или Египет для украинцев, або страна, куда нужна виза, от... Как разница ревенцин между этими странами? Если мы рассматриваем Египет, то вот в марте-апреле стоимость за 3-4 звезды, 3 или бюджетные 4, стартует от 300 долларов. Если мы рассматриваем отели хорошие 4 или же 5, то это стоимость от 4... долларов. 450-500 долларов за человека. Если же мы рассматриваем VIP-сегмент пятерки делюкс уровня, то стоимость... От 1000 доларів за человека. Якщо ми розсматриваємо Турцію, то на літо стоїмость турецьких пакетів стартує від 350 доларів і вище. А чи можливі от зараз в таких умовах досить складних для турфірм, для туроператорів такі системи, як рулетка? Пригадуєте, там раніше Конечно. декілька років тому це було дуже популярно, коли навіть там людина собі могла. Придбати певний певний тур, і потім тільки вже на місці, на місці вже дізнавалася в Турч... в Турції чи в Єгипті, куди саме вона поїде, тобто в який готель, і це було значно дешевше. Естественно, такие варианты естественно. И на данный момент такое есть, и летом такое будет, и не только в Турции и в Египте. Даже по раннему бронированию Черногория, например, предлагает ту же систему фортуна, рулетка, можно называть как угодно. Но при этом всем принцип один и тот же, то что прилетаем и только на месте узнаем, какой отель нас селят. Топ-топ. -то. А скажіть, а які найдешевші маршрути за кордоном, от, наприклад, в Європі? От українці зараз дуже полюбляють, я знаю, тури автобусами, які найдешевші, найдешевші можливі варіанти побачити, ну, наприклад, хоча б східну Європу? Экскурсионные маршруты, например, Чехия, Венгрия, Польша, если они автобусные, то есть выездом из Киева, из со Львова, стартует от 79 евро за человека, а это уже с проездом. Но при этом необходимо не забывать о том, что здесь есть дополнительные какие-то платежи. То есть стоимость визы это 65 евро так как стоимость консульского сбора 35 евро, плюс визовые центры берут за свои услуги в эквиваленте 30 евро. Дополнительные экскурсии, которые предлагаются принимающей стороной на месте. Дополнительные экскурсии это, опять же, еще где-то дополнительно 100 евро. Плюс питание, потому что все автобусные туры, которые предлагаются, они по системе питания завтраки. А скажіть, з вашої точки зору, візові центри, чи спростили вони візову цю процедуру отримання цих віз? Чи вони спростили, чи навпаки, з вашої точки зору, вони ускладнили цей весь процес або просто розтягнули його у часі? Звісно, вони його дуже спростили, потому що когда ти приходиш в візовий центр, це это... Похоже что-то на, евро, на европейское место, где клиенты приходят, берут номерочек, на табло высвечивается номер окошка, куда нужно подходить. То есть однозначно это намного быстрее, это очень организовано. А много... украинцы продолжают чему-то бояться? Этих визовых центров. Кто хоть один раз ходил в визовый центр, уже не боится. Это не посольство, где могут клиентов о чем-то спрашивать, спрашивать о дополнительных доходах каких-то и так далее. Это просто пункт приема документов. И при этом всем пункт приема документов с достаточно высоким уровнем обслуживания. А чи постраждає Туреччина та Єгипет через брак російських туристів? От можливо таке, що ці країни будуть дуже сильно страждати і, скажімо так, сумувати за росіянами? Чи українці вони цього літа, чи може вже весною заповнять ці пробіли і вони не побачать різниці, як буде? Естественно, вот украинцы не смогут заполнить российский поток, потому что российских туристов в прошлом году было где-то порядка 40%, что на курортах Турции, что на курортах Египта. Поэтому, естественно, отели пытаются снижать цены даже заранее, им выгоднее сработать в ноль, но не закрыться, не пропустить сезон. Поэтому, естественно, турецкие, египетские отели, они стараются, они будут стараться, они будут искать другие рынки, не только украинские, но при этом турецкий рынок очень вкладывается на украинских туристов. То есть, естественно, они будут где-то спонсировать Датировать перевозку, вкладывать какую-то определенную часть стоимости перевозки, они будут оплачивать, возвращать операторов. Они будут операторов, которые будут заниматься Турцией и Египтом любыми путями поощрять. Но при этом всем, естественно без российских туристов отели не заполнятся. И некоторые отели, которые были популярны только на российском рынке, очень сильно пострадают. И вот даже в Египте мы сейчас наблюдаем ситуацию такую, что некоторые отели закрылись до лучших времен. Зрозуміло. А от, наприклад, яким чином ви намагати, намагаєтеся а, людей підбадьорити? От, наприклад, коли були моменти а, з літаками, да? що ми знаємо про Єгипет, про російський літак, який розбився, і ну, зараз дуже багато таких прикладів. Як ви намагаєтеся людей підбадьорити і запевнити, що все буде нормально? Що ну розумієте, психологічний фактор його ніхто не відміняв? Тому я думаю, що у туроператорів і турагентств також є якісь свої а, маневри і якісь певні не знаю, заспокійливі слова щодо туристів, і щодо того, що все з ними буде добре. Понимаете, моя позиция такова, что катастрофа не может в одном и том же месте случиться два раза. Поэтому если в Египте самолет падал, то мы не будем углубляться, почему он падал, да, с чем это связано. Но при этом всем мне кажется, что в одном и том же месте повторение такой, такого масштаба катастрофы в ближайшее время не должно случиться. От мені б, наприклад, було дуже страшно, коли в аеропортах там така посилена охорона, перевіряли по п'ять разів багажі. Це було якось дуже дуже страшно особисто мені. Люди я знаю теж дуже бояться. Знайомі літали там, наприклад, на Маврикій, дуже боялись, що їх можуть збити над Сірією. От були такі моменти, що людина купляла у вас якусь подорож кудись, тур, а потім казала, я хочу забрати хоча б е, якусь частину грошей, щоб туди не летіти. Наприклад, ви знаєте, таких відказів не було, і в будь-якому випадку, звісно для наших українських туристів рішаючим фактором є ціна. Поэтому, естественно, после катастрофы в Египте стоимость туров очень упала в цене как бы по Египту. И действительно, вот в ноябре, в декабре месяце, если это не Новый год, то туры падали до 150 долларов за человека. Поэтому те, кто не боится, кто не очень заморачивается с такими вопросами. всі летели і літали по 150 раз. доларів прибавити звичайно можуть навіть тих, хто боїться. Конечно. Скажіть, будь ласка, декілька порад для наших глядачів щодо вибору туру, щодо безпеки, щодо подорожей. Будь ласка, побажайте. Ми у я уже говорила по поводу Кіпра. Кипр ⁇ это действительно одна из самых безопасных стран на данный момент в мире. Поэтому я бы рекомендовала все-таки туристам выбрать раннее бронирование, потому что действительно наплыв туристов, что российских, что украинских, на Кипр будет достаточно активным в этом году. Поэтому хороших отелей может просто не остаться хотелось бы посоветовать обратить внимание все-таки на раннее бронирование, на скидки, которые есть от отелей. То есть это помимо Кипра, опять та же Черногория, Греция. Греция всегда очень щедра была в скидках на раннее бронирование. Не нужно оставлять все на последний момент. Европейских странах, конечно же, Турция и Египет будет гореть в этом году. И кто хотел дешево полететь, он полетит дешево. Но хороших отелей, опять же, может не остаться. Поэтому клиенты, которые хотят попасть в определенное место в определенный момент, если у туристов забронирован отпуск, то, конечно же, хотелось бы посоветовать бронировать все заранее. Ми дуже дякуємо нашій гості. Я хочу сказати лише одне: літайте не тільки в мріях, а ще й за кордон. Ми продовжуємо далі. Програма рано вранці в ефірі центрального каналу.